Всем привет! Хочу вам показать сравнение планшета Планшет будет э, Так, планшет Vivo Pad SE против Vivo Pad 5 Pro Нажимаем три точки И м -м, Сюда нажимаем Так, и здесь мы смотрим, что будет иметь Вы хотите знать, вы лайк Так Vivo Pad, Vivo Pad SE, дисплей один 12 Гб x 1600 eh, пикселей, 2039 ppi, APS, 90 Гц, и датчик освещения, где-то VivoPad есть. Так, ну VivoPad 5 Pro, 13, eh, 330, eh, 30 тысяч, eh, 30, eh, 13,

Mm. Яркость. Биопатисье, но биопатисье до 1600 биопат 5R до 1200 волт. Соотношение дисплея корпуса, так дорогие друзья. Вы хотите знать, что ну, соотношение дисплея корпусе будет иметь таковой. Но выпите лайк. Ну я вам рассказываю так. Неплохо уже, что у 87%. корпусе 87% проти 88%. Вы uh, упадете, 5% про неплохо соотношение с твоей 88% получим его. 5 про. Его 87% будет. То 3 не будет иметь его его no, 5 про эм, будет иметь уже. Дети so, и будет иметь, но no, если не будет иметь, 5 про эм, будет иметь. Да И дорогие друзья, и здесь вы хотите знать. Ну и тоже знаете, что аппаратная часть будете иметь Snapdragon 4 Gen 2. Модель процессора. Модель процессора. Snapdragon 4 Gen 2. Vivopad SE. Немание 4400. Vivopad 5 Pro. Модель процессора. Модель процессора. Немание 90, 9400. Vivopad 5 Pro. Частота процессора. 2 и 2, 2 к 2 и крапко 2 Hz 6 процессор VioPADES 3 крепко 6 Гц. VOPAD 5 Pro Модель видеокарта Адреана 613 это будет VioPath, ну Viewpad 5 Pro ViewPad 5 Pro, Aromayo G925 Import Taric MP12. Тройная память, 16 ГБ оперативной оп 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 памяти. Viopad SE будет иметь 6 ГБ. 12 ГБ Vad 5 Pro. Неплохо. Нужно памяти больше прийти памяти. Чтобы хотелось. Т-пузу. ОPTR4X будет иметь. ТПЗУ OPDR4X неплохо будет VIOPAD иметь. Ну, PTRDR 5X, VPAD 5 Pro. И так далее же. Ты У UPTDR 4X. С биопат и уже говорил, UPTD 5 Pro, UPTD 5 Pro, Pro. Pro. неплохо, получает. получаю отбит, 5X. Так, струнная память. Берите побольше памяти. UPTD 5 Seдь тоже неплохо памяти. 128 Гб гигабайт. На игры станет, на машины станет. Ну и фото и, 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 и видео снимать. Видео и фото, и фото и видео снимать станет, дорогие друзья. Ну и э, музыка и фото. Музыка и фото. Танец, эээ, ну, 500, 512 яблок, Vivo Pad 5, 5 Pro, тоже станет, брите, получше, дорогие друзья, эээ, эээ, я бы сказал, что лучше Vivo Pad 5 Pro брать, то память 512 станет, и скачивать, и мясо и и фото, и видео снимать, и музыку, и фото скачивать, 512 яблок, на Pad 5 Pro, тоже будет неплохо, ну, ты, что, 128 яблок, 28, я бать, в 28 в устальной память, веопатия неплохо будет иметь на есть станет все. Станьте 512 байт, 128 неплохо, 512, mm -hmm. станет память Viopad 5 Pro, и Viopad S. Идем дальше. Спецификация памяти. Спецификация памяти. все 3 cbc1, спецификация памяти будете иметь в VPADC, if you say 4 kp0, VAT 5 Pro, все 3 к 1 неплохо в ну, Ooh. 3 как 1 и физически 4 как получше будет спецификация памяти Vivo Pad Vibro память будет получше результаты тесту ну я бы сказал что результаты теста неплохие на биопаты Pad будет Antutu Antutu benchmark 4380 баллов Antutu benchmark Vivo Pad ну и Wild Life Life Extreme 318 баллов и 3018 баллов или как Vivo Pad ну и events 2001, 2005, будет, или сколько, дорогие друзья. Его пад, если неплохо будет иметь результаты, результаты авто неплохие. Ну, я бы сказал, что вы хотите знать, что будете иметь что в его пад 5 про. Так, вы любите лайк, я вам рассказываю, дорогие друзья. 2852.000 баллов. Он Биопат 5 про. И Wide Life, Life Extreme. 5433 балла набирает или как. И конечно 7940 баллов набирает 7914 баллов набирает биопат 5 Pro дорогие друзья. И тогда неплохо будет тоже иметь, баллы и так далее. Биопат 5 Pro

205 или 2105 баллов. VIPAT 2105 или 2105. VIPAT 5 набирает. VIPAT SE. Связь и передач данных Идем дальше. Ну и здесь тут тоже неплохое. Ну и надо еще это сказать. Характеристики. Bluetooth версия 4. Так. UDPTILAY. 4.02 будет версия Bluetooth. Его пати будет мы четыре как два. Четыре как два, то то его 5 Pro. Его 5 пять про. но получим И четыре вязи, его и пять про, бить Но бы 4. четыре. Так, дорогие друзья, здесь нам и... Ну, где это я здесь рассказывал, где это... А, здесь... Ну, получится, я теперь дальше Bluetooth я уже рассказывал. Viewpad 5 Pro, 5.4 Bluetooth получше. Viewpad 5 Pro. Viewpad SE. Viewpad SE, через Bluetooth, неплохо тоже будет иметь. давайте дальше идем. И USB под порт подключения. USB-C. Mini-Jack 3, То есть usb Mini-Jack 35 mm его пат и сия, ну и USB, то в его пат и USB цель, мини-джек, 35 мм, ну и его 5 про, это USB 3 крепка, 2 джан 1, мини-джек, 35 мм, и так далее, неплохо, в его пат, пат и опять USB 3 крепка 2 джан 1, мини-джек, 3 крепка Мини-джек 3.5. мм Виопад 5 кг. Давайте идем дальше. Неплохо. Камеры. Я уже рассказывал. Под -под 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 подключение. Основная камера. Камеры неплохие, но вы лепите тоже. И ваши э, вы, слушаете Основная камера. 5 МП. Автофокус и спешка. VivoPad 7 неплохо, 5 МП автофокус то и успешка, но получше камера неплохо будет VivoPad 5 Pro. 13 МП и автофокус и успешка неплохо будет иметь. Ну, съемка Full HD, D4. Съемка Full HD. D4 k не будет иметь. Виопад SN но 5 Pro. 30 кадров в секунду. 30 кадров в секунду съемка Full HD. Съемка 4 кадров секунду, 30 кадров в секунду. 30 кадров в секунду неплохо будет. Виопад SE будет снимать. получше ну і камера а, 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 фронтальна 5. так і, последнє, 5 мп вивопад SE, фронтальна камера 5 мп камера неплохо буде. камера 5 мп не получше 5 мп неплохо ну 8 мп Pad, Pad 5 Pro, 8 мп 8 мп ну і, і дополнительно у Vivo Pad SE, дополнительно нету камери. там, там гіроскоп, да, то, то, то не камеры, но гироскоп будет иметь э, дополнительно нету. И его дополнительно будет иметь. Но ну, дополнительно будет иметь гироскоп и его пати э, 5 про имеет гироскоп. Давайте идем дальше. Источник подключения батареи. 8500 маш или, как как? Иопад SE неплохо, батарея, чтобы долго держала. Батарея. 12, 1200, и 12 200 и тут э, так 8500 8500 марш неплохо в его пате все будет долго батарея лежать потом я лежал тоже но и его пат, 5 про батарея будет иметь Вивопад 5 про 12 тысяч 12 тысяч э, 250 марш или как батарея будет иметь Вивопад 5 про неплохо будет иметь батарею иметь дорогие друзья. Ну и, и последние характеристики. Быстрая зарядка есть в его патисе. Плюс быстрая зарядка. Быстрая зарядка будет иметь в его патесе. В 5 про. Повар девелори тоже. Быстрая зарядка. Дорогие друзья, и неплохо уже будет иметь такие вот характеристики. Так, плюс быстрая зарядка. В его патисе. про. Плюс быстрая зарядка. В патисе. Я уже говорил, будет честно. Быстрая зарядка тоже неплохо. Power Developer BioPat Petro. Можно зарядки 15 Вт, но и будете иметь U 15 Вт зарядки. Это BioPat SE. BioPat Petro 60 Вт. 60 Вт. 666 Вт. BioPat Petro. Будете иметь 15 Вт. Биопатиссия не учится сейчас, опять Ну и другое состояние, состояние модели стилусом стилус не будет, стилус не будет иметь и э, его его не будет иметь уже под СЕ э, пенциал, айпл, не, не айпл, а не будет иметь. Дорогие друзья, и VIO Pencil uh, 3 будет, только VIO 5 Pro будет иметь, VIO Pencil 3, VIO pad, uh, 5 Pro, VIO SE, mm, не будет иметь Pencil, e, e, VIO Pencil не будет иметь, но 3, VIO 5 pro. Размеры вот такие вот, 2000 277, 0, и, 0, размеры выше, или как, 277, 0, 185, 58, 185, 58, 58, 58, x6 и крапка 8, 58, x6 и, и, и крапка 8, мм, Про, -e, -e mm, 289, 56, 5, 56, x, 56x98 и 32x8607mm 07 виллопад 5 Pro и виллопад 7 Pro будет иметь такие размеры и вес 559 и такие другие так, дорогие друзья и вес 559 грамм будет виллопад 7 Pro и 635 грамм 5 грамм будет иметь виллопад 5 Pro и так далее. Такие вот э, вам понравится смартфон или карманный планшет, я вам говорю, и биопад и неплохой планшет, я вам э, рассказал, и биопад и Неплохой планшет, ладно, такие и Android 15, и бог планшет. Виопад и Android 15, это система, и биопад и Android 15 имеет и так далее. Все будет неплохо. И спецификации ту Ренла uh, есть. Виопад. И я ну, его. Дорогие же, друзья, и такие вот характеристики понравятся, и такие вот родительские неплохие планчеты. Икации ТВ Реноланд есть в. Спасификации ТВ Ранланд. Виопад у ну, тебя есть, но ТВ Ранланд. Виопад Петро. Вивопад Петро. Есть тоже. ТВ Ранланд. Такие вот планшеты понравятся, спецклад памяти есть, слоты карта памяти есть, вилпад ну и вилпад и тоже есть, слоты карта памяти. И все будет иметь и так далее. Дополнительно там гироскоп, там кастера стереозвук. И стереозвук, вилпад если и вилпад и Тоже будет иметь такие характеристики, ладно, планшеты неплохие, но вам понравятся характеристики, стоимость и так далее. Ставьте лайки, раскладки, вот планшеты, сравнение топовых планшетов. И для игр подойдет, и для мастеров, и для ютуба, и для музыки. И такие, так далее. планшеты топовые и так далее. Виопад из Е неплохой, и Виопад 5 Pro. Берите памяти побольше, чтобы было и так далее. И можете обновиться, проверить, если у вас наличие Android. Виопад из Если у вас есть Android 16, проверяйте. Если нету, кастом ставите. Но Виопад 5 Pro то и если есть у вас Android 16, то если нет, то тоже ставьте кастом, мои дорогие друзья. Все характеристики вам будет понятны и характеристики неплохо и так далее. По памяти этот биопад имеет 120, 128, 128 гигабайт и 6 гигабайт. Софт Link BioPad 128 гигабайт и 6 гигабайт. BioPad 5 Pro 512 и 12 гигабайт. 500... BioPad 5 Pro 512 и 12 гб, такие планшеты Vivo Patec E, Vivo и так далее. 12, 120 гб, 6 гб, вроде 512 и 12 гб. Вам такие, такие планшеты вам понравятся и так далее, всем до скорого и пока. Увидимся в новых. Но я бы сказал, что планшеты неплохие, Vivo есть, E и Vivo Patec По батареям все вам понравится, характеристики, стоимость и так далее, я вам сказал и будете знать, что планшеты топовые и так далее, уже неплохие планшеты, стоимость Цены и так далее, и характеристик. Ну, характеристики стоит услышать, что памяти и камеры все будет иметь. Так, ставьте лайки и, и ролик надо завершать. Такие планшеты топовые и так далее. Понравится, и его вы можете брать и пользоваться спокойно этими топовыми планшетами. Ладно, дорогие друзья, всем удачи и вча. увидимся в новых видео. Планшеты неплохие, но вам понравятся. Все, характеристики и так далее. Процессор, я правда, начинаю, Диман, 4G, 2, неплохой. Подойдет видеопад если игровой процессор, для игр подойдет, и для всех подойдет интернету, для музыки, для ютуба подойдет процессор неплохой. Но его пад Если я ну вел падвит про падает про неплохой то мед. Не то 400. То же. И для игр подойдет, для мессенджера, для ютуба, для музыки, все будет, рассудят процессоры, и так далее, память, и памяти все понравится. ну, Всем до скорого. Пока. берите планшеты, какой вам понравится, я вам рассказал и там ролики. Главное, всем пока и в чао, увидимся в новых видео. Пока-пока, чао, дорогие друзья, Лепите лайк, ну ставьте лайк на эти данные планшеты. Если вам понравится можете и пользоваться данными планшетами. Пока-пока, чао. Увидимся в новых же видео и роликах, дорогие друзья. Чао. Ну, я бы сказал, что планшет будет и топ-планшет для вас, такие друзья, випать. Если неплохо пиро и по батареям хотел сказать ничего. сейчас вам поясню и ролик завершаю. 8500 марш батареи, емкость батареи и против 1250 12 марш батареи тоже. И 5 евро И быстрая зарядка, плюс есть и пол одеваю тоже, быстрая зарядка. Так, дорогие друзья, ролик завершаю, я больше не буду рассказывать. Планчаты тоже не топовые, и стоит лепить лайк. Mm -hmm. И так далее. Ролик вам тоже зайдет с кайфом. И эти планшеты берите. И, и там модель процессора, и частота процессора 2, 2, 2, 2 Гц неплохо. Биопад из ну и биопад, 5 3.63 Гц неплохо. И Adreno 630 модель видеокарт неплохо. И RMI J... RMI J925 а, импортатик, мп 12 И все далее. И по памяти, все будете знать. Ладно ролик завершаю. Больше не буду складывать. Ну, цены еще нету. На биопаде все нету цены. Но ну, можете м -м, брать планшет, нам понравится. Экран большой так далее. Но ну, цены нет. И под бюро нету цен. И так далее. Все характеристики были понятны. Ладно. Ну, и такие вот планшеты можете брать. И ролик ставьте лайк. И так далее. Ладно. Всем пока. И до в новых видео. Дорогие друзья, берите планшеты и пользуйтесь данными планшетами. Планшеты неплохие, но ну, и стоимость характеристик вам понравится. Чао, увидимся. Так, дорогие друзья, планчаты топлые, ну и так далее. Ладно, планчаты неплохие. Ладно, всем пока, удачи. Чао, увидимся в новых видео. Пока-пока. Чао. И планчаты он тоже. Понравится характеристики и цены, и все понравится. Пока-пока. Чао. Увидимся в новых видео пока дорогие друзья и все понравится и цены планшету и топовый для вас и дальше два часа там дракон 4g 2 и меньше девятьсот четыреста все понравится памяти и так далее и у из вас памяти 4кг 1 и из вас есть 4 0 джен джен 4кг 0 и так далее все понравится камеры 5мп фронтальная камера 8мп основная камера 5мп и автофокус пешка и сториз и 13мп Автофокус и спешка то есть автофокус и успешка, 13 МП против 5 МП. Виопад 50 Е, Виопад 5 и так далее И гироскоп, все иметь и так далее. Pencil, его, 3 и так далее. Все, размеры понравятся. Всем пока, удачи. Чао, увидимся в новых видео. Пока, пока, И планшеты вам тоже понравятся, характеристики, цены и так далее. Увидимся в новых хороших видео. Или... роликах ладно планшет будет топовый я бы сказал планшет что неплохо и планшет и памяти и андроиды будете иметь и все андроид 15 и так далее и процессор Snapdragon неплохие я люблю Snapdragon, процессор неплохой будете иметь Snapdragon процессор и так далее и памяти и те по зуpddorf 4x и 4 45x можете игры запускать какие там гонки там схелялки какие там все запускаете все он пойдет Дальше какой-то робот um, запускается, там тик ток все будет вам эм, ловить планшет неплохой для, для, вас планшет и камеры неплохие и так далее экран насыщенный но и не, неплохой характеристики и так далее да и результаты теста. 438 000 баллов и вайт это тут и бешман и вайт лайф экстрема 318 баллов гетшпенс 2105 баллов и 2105 баллов гетшпенс тут и опять падает все. И упадет Петро. И упадет Петро. 1852 на 0, 0 балла набирает. И 5434 балла. И Вайт Блэнк Экстрим. И Гэшбэнк 7904 балла. Балла набирает. И упадет Ладно, такие друзья, планшеты неплохие и так далее. По баллам все. И по... Прийти и дорогие друзья. Ладно. Всем пока, удачи, увидимся в новых э, видео. Ну и планшет там понравится. И его пад из и вот планшет сегодня в ролике я вам рассказал. И его 5 про. Я рассказал. И 5 про я тоже рассказал характеристики, стоимость цен и так далее. Ладно, дорогие друзья. Лепите лайк и так далее. И всем. И так далее. Планшеты, стоимость цен вы узнали. Как и так далее. Вилпад и сей, 5 про. Ладно, всем пока, чао.

Ладно, дорогие друзья, планшеты, топовые и так далее, Характеристики цен. Думайте, что брать и берите, и пользуйтесь на здоровье, дорогие друзья. Планшеты, топовые и так далее. Единственное, для вас 4 Gen 2 неплохой демент, и 4, 4 это неплохой будет процессор. Сейчас для вас, дорогие друзья, будет топовый процессор и так далее. Стоимость, по, что есть характеристик, вам стоит улепить лайка и планшеты вам точно понравится и так далее. Дорогие друзья, ролик завершаю и так далее. Планчаты топы. И Bluetooth 4 как 2. 4 как 2 Bluetooth. Viewpad и все против 5. 4 получше версии Bluetooth. Viewpad 5 бюро. Порт подключения. USB-C, Diminijack 3 PMN. Это Viewpad и все. Viewpad 5 бюро. USB-C, 3 как 2 Gen 1, Diminijack 3 PMN. Главное, дорогие друзья. Вначале будете там что-то, игры запускать, музыку какую-то, фон запускать, будете ловить круто. Что наушники, подключение будет, провод, быстрая зарядка будет, по-моему, э, стекло, захищенная пленка будет. Если вы днем будете фотографировать, будет наш... днем видна картинка, но ну, ночью будет тоже видно. Если у вас есть, будете, если здесь на юни... NFC нету, будете, не, не будете иметь оплату, NFC не будете иметь. <Станк -площадь> не будет также иметь, ну, как AI, интеллект не будет иметь и так далее. Но планшет вам понравится, характеристики и так далее. Ладно, дорогие друзья, планшеты топовые. ролик завершать. Ладно, плат, виу плат против Ладно. Всем до скорого и пока. Увидимся в новых видео. Планшеты берите и пользуйтесь на новые Сейчас планшеты для вас понравятся и топовые характеристики и так далее. Для вас планшеты топовые и так далее. Неплохие планшеты, цены и так далее. Всем до скорого и пока. Увидимся в новых же видео. Дорогие друзья, влепите лайк. Пока.